Привет, YouTube! С вами Храб, и вы на канале Видеоигры. Сегодня для вас у меня достаточно таки веселая игра, интересная, музыкальная. Это Audiosurf 2, ее можно найти в Steam, она платная, но это как бы даже и не игра, а какой-то плеер. Вы можете слушать музыку и при этом что-либо там делать в игре. Давайте-ка попробуем самую знаменитую песню здесь. Вы это чувствуете? Я да. Аж наушники слетели, господи, остановите это! Да. Но игра красивая, это просто невероятно. Самое лучшее времяпровождение, слушая музыку. Это для тех, кому лень ходить в клубы, можно сесть дома и двигаться дома, несмотря на то, что на тебя никто не смотрит. О, эти штучки собираются тоже в ритм. Чук, чук. Чик-чик. Несмотря на все, я настолько сосредоточен, это капец. Давай. Я сосредоточен. Я соберу все до последней капли. Я жадный, это мое. Ху! Я хочу попробовать какую-нибудь другую песенку. О боже. Джинкс. Five Nights at Freddy. Там есть какая-то специальная музыка? Давайте попробуем. Опа! Ох ты ж, опа! Опа, ёп! Что происходит? Ай! Это симулятор Олимпийских игр. О, подожди, это же... девчонка из игры. Боже, забыл про паркур. Это в песне Фредди? Слишком все ярко. Оу. Да. Ай, как так? Стоп. Все ясно. С каждой... Она обновляется с каждым новым препятствием. Надо прыгать, нажимать на кнопку перед каждым препятствием, а не просто зажал себе и покатился. О, боже. Видимо, Фредди любит дабстепчик. Я тоже. Да. Опа. Да. Олимпиада будет моя. Золотые звезды. Опа. Ну, музычка хорошая. И почему она... Опа. Она не страшная. Про Фредди должно быть что-нибудь страшное. Я скоро выбьюсь просто кнопки с клавиатуры. Несмотря на то, что тут всего-то 2 кнопки надо нажимать, она, мне кажется, сложнее, чем прошлая версия. Оп. Беги. Вперед-вверх идем к Богу. И мы почти закончили. Не знаю, как вы, друзья, я люблю Скриллекса. Я запущу Скриллекса. How to play. Да, мы знаем, как играть. Поехали. А как управлять? Easy breezy. Да, я обожаю Скриллекса. Игра про Скриллекса такая же бешеная, как и он. Я купил право на бульваре. Эти кубики так прыгают, что мне тоже хочется головой крутить. Они знают смысл ритма.
Вся сложность в таком режиме, то что тебе приходится сдерживать или вправо, или влево. А если хочешь собрать посередине, то надо просто отпустить. Но я всегда нажимаю. Боже мой. Да ёп. Понский базар. Ап. Я понял, это симулятор одесских дорог. У всех есть машины, ни у кого нет прав. Я точно так же еду в машине. Вот так вот, прыгаю влево, вправо, поэтому меня забрали права. Я не могу просто перестать двигать так головой странно, потому что это мне нравится. Если вам не нравился дабстеп, то после этой игры вы полюбите его. Хотя бы только из этой игры. Потому что кто будет играть в эту игру, не знаю, под лирическую песню, под рок-н-ролл, может быть, что-нибудь. Rolling on the road, да? Надо бы, кстати, поставить ее. Убивать котят. Что это на меня нашло? Я не могу просто. Что будет, если играть в эту игру с экстази? И я хорошо справляюсь. Это мое призвание. Водить машину с кубиками. Я пропустил кубик. Снова неплохой результат. Наверное. Я не вижу топа. Прохладно стало. Да, я сижу под кондиционером, и что? Ну что ж, я думаю, вам понравилось это короткое видео, веселое. В принципе, игра Audio Surf 2. Это даже не игра, это какой-то плеер, чтобы вам было интереснее слушать вашу любимую музыку. Вы можете подобрать абсолютно все. У вас открыт полный доступ. Ну, в принципе, мне понравилось. Я люблю слушать музыку. Я люблю играть в видеоигры. Надеюсь, вам понравилось. Ставьте большой палец вверх, подписывайтесь на канал. И приятных вам просмотров.